Что можно назвать кровообращением экономики? Ну, пожалуй, перевозку различных грузов. Есть логистика, значит, есть и финансовая жизнь. В России, несмотря ни на какие санкции, грузооборот растет. И далее мы расскажем, как развивается инфраструктура, как развиваются компании, связанные с перевозкой грузов. И вот наша первая история. Что надеть на съемки в угольный порт? Ну, думаю, что светлая куртка – самое оно. Да, не спешите крутить пальцем у виска. Дело в том, что порт находится в черте Мурманска и очень старается не пылить, то есть быть дружелюбным к экологии. Так что пусть светлая куртка и проверяет. Собственно, строительство Мурманска и начиналось с этого порта. Мурманский морской торговый порт является старейшим предприятием в данном регионе. В сентябре этого года мы будем праздновать его 110-летие. Почему порт возник именно здесь? Глубины позволяют заходить большим судам. Незамерзающий Кольский залив ведет в мировой океан, дает начало Северному морскому пути и открывает двери в важнейшие логистические центры. Так что порт с историей и сейчас десятки самых крупных в стране по объемам перевалки грузов. Такие как уголь, железнорудный концентрат, железнорудный окатыш, антрацит, нефтекокс, ну и, конечно же, генеральные грузы. Здесь даже разгружали огромные лопасти ветряков. Но основной груз – уголь. В прошлом году обработано 11,5 миллионов тонн. Я понимаю, что угольное дело – это дело, конечно, пыльное. Поскольку порт находится в черте города, какие здесь принимаются меры для того, чтобы он не загрязнял окружающую среду? Смотрите, на территории порта внедрено несколько различных комплексов пылеподавления, которые призваны делать мелкодисперсную влагу. Влага связывается с частичками пыли, оседает, осаждает ее и не позволяет распространяться на прилегающей территории. Чтобы создавать водяной кран, капля должна быть строго определенного размера. Так что 14 установок технически сложны и только с виду напоминают снежные пушки на горнолыжных курортах. И они лишь часть системы. Есть мобильные установки, вакуумные насосы, есть форсунки прямо на оборудовании. Расположены на сортировочных комплексах, приемных бункерах сортировочных комплексов, да, и насыпки сырья с телестакера. Данные системы призваны работать в экстремально низких температурах, круглогодично, круглосуточно осуществлять пылеподавление. Причем все работает в автоматическом режиме, и такие установки собирают в России. В целом ставка по возможности на наше. К примеру, кран «Витязь» первый в стране, который без напряга поднимает 124 тонны. А еще порт первым построил экраны для защиты жителей города от пыли. Разработка и строительство забора тоже велась на основе привлечения науки, в ходе которого были определены, в принципе, эти характеристики и размеры перфорации экранов. В прошлом году совместно с Институтом системного программирования РАН просчитали, как дальше улучшать заботу об экологии. Водяные пушки, которых станет больше, смогут изменять высоту. Ну вот наши съемки близки к завершению. И смотрите, куртка-то вполне себе чистая, я не стал чумазом, под ногами белый снег, ботинки тоже в порядке. Но, конечно, куртка не совсем объективный показатель. Объективные показатели. Все в зеленом цвете. Порт, опять же, первым в стране открыл экологическую диспетчерскую. Данный комплекс позволяет осуществлять прогнозирование экологической ситуации в горизонте от 1 часа до 3 суток. Вот само ПО, которое здесь установлено, оно российское? Да. Экологическая программа комплексная. Есть договор с Федеральной службой природопользования и Минприроды.
Министерство, кстати, признало порт одним из лидеров по внедрению дружелюбных к природе технологий. Победитель в номинации «Лучшее экологическое предприятие». Опыт получился уникальным, а таким положено делиться. Можно ли говорить там, что опыт применения этих систем используется и на других? Да, однозначно можно об этом говорить, потому что многие решения, они были здесь реализованы впервые, не то что в портах, но в принципе и в стране. Если порт, так сказать, без шума и пыли работает, всем хорошо. Жителям, которые в том числе являются сотрудниками, стране, которой важно развивать инфраструктуру. Севморпуть – экономическая артерия. Важный проект, который никакие сложности не поставит на паузу. Мы делаем все для того, чтобы активно развивать Арктику, Северный морской путь, а Мурманская область здесь является таким флагманом этого движения. И огромное спасибо руководству правительства и президенту за то, что слышат нас. Президент принимает решения ключевые, важные, направленные на как раз развитие этих проектов, в том числе, которые мы инициируем с мест снизу и обсуждаем, в том числе на профильной комиссии Госсовета по Северно-морскому пути и Арктике. Посмотрите на карту маршрута Севморпути. Огромные экспортные перспективы. Вся Азия. Путь грузов намного быстрее, чем через Суэцкий канал. Мурманский морской торговый порт как раз опорный пункт этого пути. Развитию поставок товаров за рубеж, особенно в дружественные страны, уделяется большое внимание. Ведущую роль здесь играет Российский экспортный центр. Страны Юго-Восточной Азии, начиная с Китая, очень крупный рынок, очень емкий рынок. Все ждут снятия различных ограничений для того, чтобы подписать экспортные контракты. Конечно, это для многих российских компаний тоже очень важная экспортная стратегия. Другие страны Юго-Восточной Азии, Индонезия, Таиланд, Малайзия и так далее, это такие задачи очень важные для реализации. РЭЦ входит в ВЭБ-РФ. Группа поддерживает важные для страны проекты. Все создают новые условия для жизни в городах. Школы, городской транспорт, очистные сооружения, подготовка воды, малый и средний бизнес, современная городская среда, подготовка территорий для комплексного освоения под жилищную застройку, крупные промышленные предприятия, небольшие промышленные предприятия. Пожалуй, нет ни одного проекта, который бы не решал эту задачу. Что касается в том числе грузоперевозок, то с 2021 года построено и модернизировано более 13 аэропортов. Ну а программу продвижения экспорта до 2030 года утвердило правительство. К 2030 году экспорт несырьевых, неэнергетических товаров должен вырасти не менее чем на 2/3. Рост поставок продукции АПК в 1,5 раза. Поможет и развитие мер поддержки, проведение различных мероприятий и создание нужной инфраструктуры на заграничной земле и у нас. В Татарстане как раз есть удачный пример. Один пояс, один путь. Вот так поэтично называется новый контейнерный терминал в особой экономической зоне Алабуга, что в Татарстане. В сутки здесь можно обрабатывать несколько составов. А вот почему такое название и какую пользу принесет эта инфраструктура, вы сейчас и узнаете. Глобальный экономический проект «Один пояс, один путь» Китай предложил еще в 2013 году. Для развития мирового грузооборота 2 пути – по морю и по земле. Участниками стали 152 страны, но роль России с ее территориями огромна. Нужна соответствующая инфраструктура – дороги, порты, терминалы, такие как этот. Возведение терминала началось чуть более года назад, как раз на пересечении логистических маршрутов. Задача масштабная – обрабатывать в год 2,4 миллиона тонн грузов. Не менее 100 тысяч контейнеров, будь то это обычные контейнера, танк-контейнера, либо рефрижераторные контейнера. Кстати, для них у нас будет предусмотрена специальная площадка, где можно будет единовременно подключать свыше 100 единиц реф-контейнеров. Как же собираются обрабатывать столько груза? Длина площадки более километра, и весь поезд можно разгружать немедля, целиком.
71 контейнер за 3 часа, в сутки до 8 составов. Абсолютно разные грузы, то есть все, что идет в контейнерах, будь то это зерновые культуры, нефтехимическая продукция там, или какие-то запчасти, то мы будем с этим работать. В помощь современное оборудование, специальные краны, погрузчики. Также на территории всего комплекса у нас расположена рольганги, одна из наших классных ключевых технологий, которую не предусматривает ни один терминал на сегодняшний день. Они нужны для того, чтобы можно было поставить контейнер, который частично будет попадать на территорию склада. То есть мы хотим повысить автоматизацию и сократить риски человеческого фактора. Строительство еще не окончено. Осенью в строй должен встать мегасклад. Там будет их порядка 7, этих складских площадей. Общая площадь составляет 100 тысяч квадратных метров. То есть там можно будет обрабатывать практически любой груз. Это будет температурный, крупногабаритный, негабаритный в том числе. Но не стоит думать, что терминал – некий пункт приема китайских товаров. Осенью прошлого года запустили первый экспортный поезд с российским грузом. Мы изначально планируем сбалансировать поток экспорта и импорта, то есть закольцевать движение поставок импорта и экспорта. У нас на сегодняшний день есть как и нефтехимическая продукция, с которой мы активно работаем, отправляем в экспортном направлении, и также зерновые культуры в том числе. Строить с таким размахом дело дорогое. Якорный партнер проекта – банк ВТБ. На сегодняшний день сумма инвестиций составляет чуть более 50 миллиардов рублей. В планах и расширения терминала грузооборот ведь растет. Безусловно, в числе важных партнеров соседи – страны СНГ. С 2021 по прошлый год доля дружественных стран в экспорте выросла на 85%. Россия в топ-5 поставщиков в Бразилию. Удвоился экспорт в Китай. В целом, уверенно развивается сотрудничество со странами БРИКС. Большую роль здесь играют и различные мероприятия, которые продвигают нашу продукцию за рубежом. Например, в Абу-Даби недавно провели фестиваль-ярмарку «Сделано в России». Сейчас наши экспортные возможности показывают в Индии. А первопроходцем были фестивали-ярмарки в Китае. И руководители провинций, в которых мы эти фестивали провели, вышли к нам с запросами на регулярное проведение фестивалей в этих провинциях. Это говорит о том, что не только мы считаем эффективным способ привлечения внимания к российской продукции, но китайский бизнес голосует за продолжение такого сотрудничества. И, конечно, для нас этот опыт является очень важным для того, чтобы масштабировать такой способ популяризации российской продукции на другие экспортные рынки. В мире уже хорошо знают и такую птичку в цветах триколора. Добровольный сертификат «Сделано в России» – знак качества, помощник в выходе на зарубежные маркетплейсы, в участии в бизнес-миссиях, выставках и фестивалях-ярмарках. Наша следующая история из Нижегородской области как раз о компании, которая не против расширять продажи. Как повысить эффективность работы предприятия? Проверенный способ – автоматизация. Эта компания, что в Нижегородской области, создает конвейерные линии. Но вот где они уже трудятся, где улучшают производство, вы сейчас и узнаете. Вся эта промышленная картина имеет к логистике, перемещению различных грузов, продукции, сырья, самое что ни на есть прямое отношение. Свои первые конвейеры компания сделала еще 10 лет назад. А вот когда вы делали изначально, да, то есть кто были ваши клиенты, для каких предприятий вы делали? Первично были молочные заводы, то есть это все группы розлива. Мы соединяли различное оборудование и продукцию на склад выводили в групповой упаковке. Системы, упрощающие сельхозжизнь, и сейчас активно производят. Вот, например, новинка. Для чего это предназначено? Эта машина сухой очистки, она выполняет функцию очистки картофеля. Когда картофель заходит, он же с земли, на нем большой слой земли. Таким образом продукт попадает с помощью прижимного устройства, вот, которое вот здесь расположено. Он прижимается, и с помощью этих валов он проходит полный цикл, и уже картошка выходит очищенная от грязи. Интересно, что конкуренты, в том числе из недружественных стран, не унимаются и пытаются продавать свои решения.
Но российские компании теперь уж предпочитают свое, дешевле и запчасти под рукой. Мало того, здесь готовы сделать аналоги иностранных деталей. То есть мы по всей России поставляем наши запасные части на импортное оборудование, потому что, насколько мне известно, сейчас их практически невозможно даже привезти. И важный момент – конвейеры вовсе не зарубежные копии. Большинство нашей продукции уникально, то есть мы с нуля полностью разрабатываем свои решения. А по комплектующим сложно сказать, в разных машинах по-разному. Цепи, как крепеж мы используем российского производства. Моторы, именно двигателя тоже российского производства. Редукторы у нас китайские. Поломка такого оборудования грозит поставить на стоп весь завод, но высокая степень локализации не сказывается на надежности. Тут же розлив молока, там пропускная способность оборудования до 30 тысяч коробок в час. Применение во всех сферах, кроме АПК, это и склады стройматериалов, типографии, переработка мусора. За последние 3 года более 40 проектов. Какие еще примеры, чтобы вот нам, зрителям, рассказать? Делали под горячее цинкование конвейерное оборудование, делали линии... Это вот такое? Да, это вот именно оно. По горячему цинкованию вообще сложно аналоги найти. На сегодняшний день в России мне известны только американские аналоги. Есть и разработки. Дозаторы по весу, упаковочные машины. В том году сделали 100 единиц оборудования. В планах расширения промплощадки в 2 раза. Здесь какая-то поддержка оказывается в плане оборудования и так далее? Вот сейчас мы получили годный займ от ФРП, Фонда развития промышленности. Мы закупили новое оборудование. То есть спрос обещает расти. Мы ожидаем, что дальнейший рост обрабатывающей промышленности, он будет идти, может быть, не в таких активных темпах, но вместе с тем к 30 году вот кумулятивным образом, то есть нарастающим итогом, мы ожидаем рост до 40%. В том числе благодаря реализации комплекса запущенных уже по поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина национальных проектов технологического лидерства. Спрос есть и за рубежом. Конвейеры берет Казахстан. Расширение географии продаж готов поддержать российский экспортный центр. Но пока у компании в приоритете внутренний рынок, где на фоне кадрового голода хорошая потребность в автоматизации производства. Мы очень активно участвуем в национальном проекте «Производительность труда». Сейчас на новом этапе с нового цикла национальных проектов он перезагружается. Мы являемся регионным лидером традиционно с первых еще дней прошлого цикла. У участников, которые активно применяют инструменты бережливости и повышения производительности, потребность в кадрах сокращается на 41%. Ну, то есть производительность труда увеличивается на 41%. Я считаю, что эта цифра может быть многократно больше. У нас были примеры в Нижегородской области, конкретные предприятия, когда производительность повышалась и в 10, и в 15 раз. Про повышение производительности труда и решение сложнейших задач может многое рассказать герой нашей следующей истории. Всем известный автомобильный завод КАМАЗ, входящий в Ростех. Такой КАМАЗ последнего поколения называется К5. Не секрет, что изначально разработки шли зарубежным партнером, но во время санкционной истерики партнер взял и ушел. Пришлось заменить порядка 2000 позиций, и в итоге, как видите, и грузовик есть, и, что самое главное, новые компетенции. Конечно, взять и заменить по щелчку пальцев все иностранные компоненты было... Не все поставщики были готовы так вот быстро подстроиться под эти изменившиеся условия. Ну и, соответственно, вот этот путь у нас занял несколько больше времени именно доводки конструкции. Ну, скажем так, в тепличных условиях он занимает 2-3 года. Мы сделали за год. Например, поменяли электрику и электронику. То есть это мы можем реализовывать удаленную диагностику, мы можем реализовывать и реализованы телематические сервисы, это отслеживание в режиме реального времени автомобиля, его местонахождение, скорость, расход топлива, считывание кодов неисправности, если они есть. Для производства кабин всего за 1,5 года построили новый завод.
Но вот сейчас склеивают стекло, а в целом много российских деталей. Ну, если мы будем говорить про уровень локализации, что было и что стало, да, то вот сейчас не менее 80% грузовика нашего современного это уже локализованные изделия. И своих деталей будет больше. Уже со второго квартала этого года, то есть мы запускаем опытные партии и установку на автомобиль, гипоидные мосты собственного производства. Вырастут и объемы производства, причем модернизация конвейера произойдет без его остановки. Если у нас текущие мощности составляют примерно 20 тысяч кабин в год, то создаем мы сейчас на 60 тысяч кабин в год. То есть там уже будет не вручную перемещение кабин, а автоматизированный роликовый конвейер. Вообще К5 – это 5 семейств автомобилей. Есть кабины поменьше для перевозок на расстояние до 1000 километров, а есть побольше. Магистральный тягач преодолевает 1000 километров, а это значит, что кабина, по сути, становится для водителя вторым домом. Здесь и кресло с кучей настроек, и до электронной панели рукой подать. 2 спальных места, и, что немаловажно, можно встать во весь рост. А мой, на секундочку, 1,90 м. Говорят, что и управлять им не так уж и сложно. Попробуем? Ну, на самом деле, вот я тут проехал несколько кругов, можно сказать, действительно, в управлении довольно легкий. Понятное дело, что когда сзади у тебя находится груз, все иначе, но тем не менее, коробка автомат, кресло удобное, обзорность шикарная. По-моему, отличный современный грузовик. А что же сердце? Для грузовика был разработан новый двигатель. Он более мощный, чем предыдущие модели. Ну, конкретно данный двигатель это 13-литровый мощностью 460 лошадиных сил. Поэтому он наиболее эффективен, экономичен, и у него лучшие характеристики эксплуатационные. Насколько он российский? Ну, он полностью российский двигатель. То есть это разработка специалистов ПАО КАМАЗ, специально под конкретный автомобиль. На конвейере есть специальная защита от ошибок при сборке. То есть критические какие-то соединения, они затягиваются специальным инструментом, который сохраняет все моменты затяжек с привязкой к серийному номеру. То есть линия не отпустит двигатель, который не дособран по станции. А в этом году в планах собрать 10 тысяч двигателей, включая газовые. Линия позволяет произвести в 3 раза больше, по мере роста спроса на К5. Мы сделали за прошлый год около 1000 штук, ну и сейчас вот их реализовываем. А основное, конечно, у нас производство 901. Их, несколько десятков в день исходит с конвейера. Есть и экспортные поставки в СНГ. Содействие продвижению еще с 2011 года оказывает Российский экспортный центр. Это финансовые и нефинансовые инструменты. В целом список мер поддержки в арсенале РЭС большой. От обучения, участия в бизнес-миссиях до компенсации затрат на логистику. В помощь цифровая платформа «Мой экспорт», которую запустили в рамках нацпроекта. Она и для опытных бизнесменов, и для тех, у кого вопросы, с чего начать. Безусловно, чтобы льготные программы оставались таковыми, нужны подходящие условия. При текущей ключевой ставке расходы бюджета на компенсацию гэпа ключевой ставки до разумного уровня, до конкурентного уровня, конечно, эти расходы гораздо больше, поэтому это является серьезным сдерживающим фактором и нас не может не тревожить. Потеря определенных рынков, постановка на стоп ряда проектов, которые наши партнеры могут начать реализовывать с нашими конкурентами. Поэтому, конечно, надеемся, что все-таки параметры поддержки экспорта придут в такие форматы, в такие условия, которые будут продолжать нашему экспорту быть интересным у наших партнеров. Возвращаясь на завод, смотрим, а чем еще можно удивить клиентов, в том числе заграничных. Есть такая вахтовка. Или вот, например, самосвал. Сейчас идет доработка после испытаний. Ну, какой-то прогноз можно назвать, когда вы планируете уже поставлять заказчик? Этот год и максимально широко следующий год. Что касается К5, то идут работы над 6-м поколением, беспилотным.
опыт применения таких технологий активно нарабатывается. На трассе М11 между Москвой и Санкт-Петербургом у нас техника ездит и ездит в беспилотном режиме. В прошлом году, в конце прошлого года мы отдали 12 автомобилей уже следующей генерации. До этого была как первая проба пера, и вот сейчас задача в этом году следующая партия. А ведь за всем этим судьбы тысяч специалистов. И история могла быть совсем иной, депрессивной, если бы градообразующее предприятие не смогло использовать санкции как трамплин для развития. Собственно, как и остальные герои нашей программы, которые обеспечивают работой людей, перевозят грузы и создают важную для экономики России инфраструктуру.